слушай, Гонь, ты этого щурак, как бобер из простоквашина шарика тащил. А говорят, нас в армии дедовщин. Да у нас, блин, дембеля духов на руках носит. Слушай, ты где этого щура нашел-то? Да сказка вообще. Иду по лесу. Ору, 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 ору. Потом смотрю, бац, семенит себе по тропинке спокойненько. Урод, да? Урод. А самое смешное, в обратную сторону. Че, географ заблудился, что ли? Говорит, в кусты нырнул на секундочку отлить. Я, товарищ сержант. Что я? Без мата. Ты че приперся, а? Так это, звали? Кто звал? Чур, ты уникум. Понимаешь, ты уникум. В лесу орал. Щур, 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 щур. Бесполезно. А тут шептал щур. Сразу я. Струя. Свободен, Сусань. Так точно.